Обидно комментировать поражение. Первая половина, вы видели, было минус 20 на табло. Какими путями? Это уже другой вопрос. Я думаю, недостаточно может жесткости, либо кривой рог взял какой-то темп. <laughs> жесткости мы не поддержали. Ну, в общем, случилось так, как случилось, а вторую половину хотели достать, не вышло. В принципе, что еще можно сказать. Классная игра. Хочу сказать огромное спасибо нашим болельщикам, болельщикам Днепра, создали нереальную атмосферу, как будто где-то в Сербии на десятитысячнике играли. Огромное спасибо, круто. Это Мне создали атмосферу настоящего дерби. Будет классно, если в нашем чемпионате возродятся такие дерби, как Черкас-Будивельник, Днепр. Фу, тяжелая игра. Очень настраивались. Выпали два игрока основы. Перестроились, еще ни разу не играли. Это наша первая игра таким составом. Классно попали, тяжелые броски попали, выиграли на морально-волевых. Поздравляю всех с победой! Всем спасибо. У меня после сегодняшней игры у меня э, в голове возникает вопрос самому себе, э, а то ли вообще я тренирую. Может, это не надо никому. Может, нам нужно тренировать вместо баскетбола, вместо того, чтобы люди там куда-то бежали на мяч или какие-то взаимодействия делали в защите может не нужно тренировать чтобы они умели хватать людей руками обнимать их делать подножки толкать в спину бить по рукам чтобы этого не видели судьи может не этим нужно заниматься вот такое впечатление после сегодняшней игры и и честно говоря э что сегодня изменить можно было в сегодняшней игре? Ну, только какие-то, может, суперактивные действия в защите, да, какие-то наглые выходки. Может быть, надо было добавить это, чтобы изменить ход игры. Может, даже драка. Всех болельщиков Кривого Рога и не только с победой. Это было настоящее дерби. Игра без компромиссов с первой до последней секунды. Мы настраивались на такую игру, на жесткую, вяжскую, мужскую, где-то переходящую грань дозволенного. Но если мы хотим у кого-то выигрывать, я имею в виду команды первой тройки, то только такая игра. Да, у нас были сегодня большие кадровые проблемы. Кроме Попова и Глебова, которые выпали, соответственно, 2,3 месяца как минимум. Не тренировался всю неделю Мальчевский, поэтому сегодня он получил меньше времени, чем обычно. И вы видели, он сегодня недостаточно еще был готов. Поэтому я ему благодарен только за то, что он вообще вышел сегодня играть. Но ребята отыграли за себя из -за этого парня. Ребята э, настроились. Мне приятно в очередной раз констатировать характер нашей команды. Потому что без характера в баскетбол играть нельзя. Э, допустили определенное количество ошибок, но это не глобально. Глобально была поставлена задача достичь результата. Мы его достигли. Сейчас все мысли о Запорожье. Мы понимаем, что две абсолютно разные команды. Нам предстоит 35-40 минут играть против зонной формы защиты. Поэтому э, не могу сказать, что где-то много эйфории уже все в рабочем процессе. Завтра видео, тренировка и все по плану. Ждем болельщиков послезавтра. Я надеюсь, мы постараемся играть так же хорошо.